отговорила роща золотая. Березовым веселым языком, и журавли печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть, ведь каждый в мире странник, пройдет, зайдет и вновь оставит дом, а всех ушедших грезит коноплянник с широким месяцем над голубым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Не обогрят рябиновые кисти, от желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. А если время, ветром разметая, сгребет их все в один ненужный ком, скажите так, что роща золотая отговорила милым языком. Заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь как запущенный сад, был на женщин из зелья падки. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златок карий омут, и чтоб прошлое не любя, ты уйти не смогла к другому. Поступь нежная, легкий стан, если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, только тонко касаться руки и волос твоих цветом носим. Я б навеки пошел за тобой, хоть в свои, хоть в чужие дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить.
Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как с белых яблонь дым. Увидания золотом охвачены. Я не буду больше молодым. Ты теперь не так уж будешь биться, сердце тронутое холодком. И страна березового сица не заманит шляться босиком. Дух бродяжи, ты все реже, реже, расшевеливаешь пламени уст. О, моя утраченная свежесть, буйство глаз и половодье чувств. Я теперь скупее стал в желаниях. Жизнь моя, иль ты приснилась мне? Словно я весенней гулкой ранью проскакал на розовом коне. Все мы в этом мире тленны. Тихо льется с кленов листьев медь. Будь же ты вовек благословенна, что пришло процвесть и умереть. Гаснут красные крылья заката. Тихо дремлют в тумане плетни. Не тоскуй, моя белая хата, что опять мы одни и одни. Чистит месяц соломенной крыши, обойменные синью рога. Не пошел я за ней, не вышел провожать за глухие стога. Знаю, годы тревогу заглушат. Эта боль, как и годы, пройдет. И уста и невинную душу для другого она бережет. Не силен тот, кто радости просит, только гордые в силе живут, а другой изомнет и забросит, как изъеденный сырью хомут. Не с тоски я судьбы поджидаю, будет злобно крутить пороша, и придет она к нашему краю обогреть своего малыша. Снимет шубу и шали развяжет, примостится со мною огня и спокойно и ласково скажет, что ребенок похож на меня.
вечером синим, вечером лунным, был я когда-то красивым и юным. Был я когда-то красивым и юным. Неудержимо, неповторимо все пролетело далече мимо. Сердце остыло, и выцвели очи, синее счастье, лунные ночи. С 4 на 5 октября 1925 года. Интересное было время. 25-й год. Давайте еще раз прислушаемся к этим стихам. Вечером синим, вечером лунным, был я когда-то красивым и юным. Неудержимо, неповторимо все пролетело далече мимо. Сердце остыло, и выцвели очи. Синее счастье, лунные ночи. И в это время Есенину было всего 30 лет, а он уже печалится о своей прошедшей юности. Интересно, да, что вот в наше время нам уже по 50, по 60 лет, а некоторым и по 70, и мы чувствуем себя молодыми. Если организм нормально, хорошо работает и особых проблем нет, то человек и в 50, и в 60, 70 чувствует себя молодым. А Есенин уже в 30 чувствовал себя старым, как бы прожитым. Жизнь казалась ему уже прожитой. Интересный факт. Вот уж вечер, роса блестит на крапиве, я стою у дороги, прислонившись к иве. От луны свет большой прямо на нашу крышу, где-то песнь соловья вдалеке я слышу. Хорошо и тепло, как зимой у печки, и березы стоят, как большие свечки. И вдали за рекой, видно за опушкой, сонный сторож стучит мертвой колотушкой. Мы теперь уходим понемногу в ту страну, где тишь и благодать,
Может быть, и скоро мне в дорогу бренные пожитки собирать. Милые березовые чащи, ты земля и выровнен пески. Перед этим сонмом уходящих я не в силах скрыть мои тоски. Слишком я любил на этом свете все, что душу облекает в плоть. Мир осинам, что, раскинув ветви, загляделись в розовую водь. Много дум я в тишине продумал, много песен про себя сложил, и на этой, на земле угрюмой, счастлив тем, что я дышал и жил. Счастлив тем, что целовал я женщин, мял цветы, валялся на траве, и зверье, как братьев наших меньших, никогда не бил по голове. Знаю я, что не цветут там чаще, не звенит лебяжьи шеи рожь. Оттого пред сонмом уходящих я всегда испытываю дрожь. Знаю я, что в той стране не будет этих нив, золотящихся во мгле. Оттого и дороги мне люди, кто живут со мною на земле. Вечер черные брови насупил. Чьи-то кони стоят у двора, не вчера ли я молодость пропил? Разлюбил ли тебя не вчера? Не храпи, запоздалая тройка, наша жизнь пронеслась без следа. Может, завтра больничная койка упокоит меня навсегда? Может, завтра совсем по-другому я уйду исцеленный навек, слушать песни дождей и черемух, чем здоровый живет человек. Позабуду я мрачные силы, что терзали меня губя. Облик ласковый, облик милый, лишь одну не забуду тебя. Пусть я буду любить другую, но и с нею, с любимой, с другой, расскажу про тебя, дорогую, что когда-то я звал дорогой. Расскажу, как текла былая наша жизнь, что было и не была. Голова ты моя удала, до чего ж ты меня довела.